Слава Украине, приветствую от Волонского. Ребята, есть президентский законопроект новый по поводу вот этого вот скандального закона 12.414. Хотел сказать об ограничении полномочий. Ну да, о каком-то там ограничении полномочий НАБУ и САП, специализованной антикоррупционной прокуратуры Украины. Да? да, так вот, есть президентский законопроект новый, который сразу подчеркну, одобрен руководством НАБУ І вони призивають наших дорогих депутатів проголосувати якнайшвидше у Верховній Раді України цей законопроект, щоб ніхто там не трендів, того що не треба. Да. Ладно, ну я, я ще раз повторяюсь, мені приходиться говорити по-русски, тому що у мене більше половини аудиторії української мови не розуміють. На жаль, ну нема чого робити. Комусь доводиться і по-англійськи вести передачі, да? я теж можу, але у мене буде дуже такий <кій> акцент, не дуже хороший Да. Ладно, поехали. Итак, что касается законопроекта. О, давайте я сделаю ремарочку перед тем, как все-таки перед тем, как все-таки сейчас пробежаться по этому законопроекту, кстати, очень интересный. Я еще раз сделаю по тому митингу, который прошел в вчера и позавчера. Там обычно я хожу на такие митинги, но уже все давно не хожу. Вот, но лет шесть назад, пять лет назад ходил сильно. Вот, но сейчас есть кому ходить вместо меня. Да, так вот там журналист один, и такой настырный, он подошел к группе прочующихся, извините меня, в полосатых купальных, точнее, вот этих, которые картонкодержателей, и поинтересовался возрастом. Там стоит девочка, но рядом с ней такой же мальчик, еще несколько, вокруг все они плюс-минус одинаковые. Говорит, дитятка, сколько ж тебе билет, дорогушечка моя, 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 моя ж ты звездулечка, сколько ж тебе лет? 14. А что ты сюда пришла? А я за все хорошее против всего поганого. Ну, ну вот как-то так, ну блин, ребята. Ну, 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 ну блин, ну, я, я даже не хочу это обсуждать. Ну, ну, блин, я видел, что там школота. Я, я... Ну, я сначала, честно, сейчас я не пойму, сколько кому лет, понимаете. Я, честно говоря, все-таки думал, что там большинство так лет 19-25. Три, ну вот, ну, детвора, она уже такая, уже подростки, да, оказалось совсем, совсем, второй класс, третья четверть, 14 лет. Я уверен, что там, если поковыряться, пройтись подальше, там будет и 12, и 13, и 15, ну вот. но вы поняли, да, то есть это, это не студенты, это школота в основном была. Чего они туда пришли, платили им деньги, не платили. Я не знаю, я не хочу на эту тему разводить базар, но, ну, блин, ну, ну иди куклы возьми, играйся с куклами. Она пришла на музащие, я не знаю вообще, что это такое. Все, проехали. Ну, цирк, цирк, цирк. Ну, кое-кому нравится. Угу. Итак, а вот теперь серьезно, что будет в новом президентском законопроекте по поводу э, Набу? Значит, вот это підпорядку... не подпорядкование, Там не было подпорядкования. Там было возможность э, для генерального прокурора Украины вылучить исправы э, у Набу в разе, если это потребно. Да, вот это отменили. То есть э, вылучить исправы, забрать. Забрать дела у Набу, Генеральная прокуратура больше не сможет. Но вот в этом, собственно говоря, и заключалось и заключалась, э конфликт, да, зерно конфликта. Все, они этого делать не могут. Но давайте вспомним теперь, из-за чего все это дело началось. Это дело началось после того, как СБУ, я надеюсь, СБУ все доверяют. Или есть такой, который не доверяют товарищу Малюку? Да? Ну, такие товарищи нам совсем не товарищи, да, так вот сбу обнаружила у нескольких э, членов ну, служащих служащих скажем так набу очень интересную очень интересные факты биографии торговля с россией э, торговля с россией передача документов э, товарищам которые нам совсем не товарищи и работа на россию то есть ну, это вообще это это пипец в военное время честно говоря при сталине за это вот этих вот товарищей сразу к стенке поставили бы, не разбираясь ху и ху, да? Не, ну понятно, что допросили бы сначала. Вот, ну мы ж, мы живем в гуманной стране, мы такого не делаем и делать не собираемся. Вот, соответственно, мы хотим... Задача законопроекта какая? Обезопасить себя от подобной публики. Вот это этот законопроект и решает. Итак, первое, первое постановление, которое есть в этом законопроекте, кстати, его предлагают голосовать уже завтра, он уже в Верховной Раде, так, чтобы вы понимали. Первое. Так буду по украински, поэтому кто не понимает, пытайтесь понимать. Бо я все переводить на русский не буду. Извините. Подраздел внутреннего контроля, Набу, САП, БЕБ, ОГП, ДБР, ОГП это офис Генпрокурора, ДБР, НПУ, НПУ Национальной полиции Украины. За методологию, узгоджено из СБУ. не раніше одного раза на два года, не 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 раньше, не не раньше, не раньше, одного раза в два года проводят полиграф... Э, полиграфологические исследования працівників НАБУ, САП, БЭП, ОГП, ДБР и НПУ. То есть, да, да, сейчас закончу. Які имеют допуск до державної таємниці на предмет вчинення дії на користь держави агрессора? Тут какие-то вопросы есть. Касается не только НАБУ, заметьте, а абсолютно всех силовых структур, кроме ВСУ. ВСУ не касается, да, вот. Ну, СБУ не касается тоже, потому что СБУ и так это все проводит, оно у себя, это СБУ само проводит, оно у себя внутри тоже это проводит, поэтому СБУ отставим в сторону, значит, будет э, НАБУ, антикоррупционное бюро, э, САП, БЭБ, э, Бюро экономической безопасности, ГП Офис Генпрокурора, ДБР, Державное бюро расследований, НПУ, Национальная полиция Украины. Кого-то что-то не устраивает? Я считаю, что если кого-то это не устраивает, это вражина. Все. Без вариантов. То есть те товарищи, у которых есть допуск до Дорштаймницы, до понятное дело, что у товарищей вот с улицы, которые в Национальной полиции Украины, да, которые там в этих самых в патрулях, но ну, они не допущены. Зачем их прогонять через этот полиграф, не лишний раз их нервировать, это никто делать не будет. Вот. А те товарищи, которые допущены, таких много, они должны проходить, СБУ будет их проверять. Вопросы есть? Я думаю, вопросов нет. Следующие. Против 6 месяцев дня с этим законом, СБУ проводит перевирку противники в Набу, САП, БЭП, ОГП, ДБР. Национальной полиции. И кем допуск до державной таймницы на предмет тщетной не на скорость державой агрессии. То есть, э, значит, э, будет проверка. Будет э, проверка. Первую проверку сделать в течение шести месяцев. С момента принятия этого закона. А потом каждые два года. Вопросы есть? Я думаю, вопросов нет. Все правильно. Следующее. Офису генпрокурора прокурора от посылают работу еще до Та видачі іноземними державами екстрадиції осіб, які ухиляються від досудового розслідування, судового розгляду чи відбування покарання у разі необхідності протягом трьох місяців з дня набрання чинності цим законом спільно з кабінетом міністра України розробити та подати до Верховної Ради України проект змін законодавства в цій частині. Коротше, от це все іншне те саме. Посыл, посыл это усилить работу по возвращению чудиков, которые проворвались и удрали за границу. Таких у нас много. Ну, понятное дело, что из Рашки нам никто ничего не выдаст, но там их и так, они их сами ограбят, да, без... вы же прекрасно понимаете, от России. Деньги у них и так там заберут. Вот. А те шмендрики, которые убежали, кто в Германию, кто в Польшу, кто в Чехию, кто там во Францию, кто вообще в Бразилию, да, разные здесь чудики, да, вот этих будут ловить и возвращать назад с удвоенной, с удвоенным рвением. Следующее. Офис генпрокурора, Минюсту, Арма, Набу, БЭП, ДБР, полиции, Державній фискальной службе посылать работу, еще до выявления розыска, повернення поверенные анонимных держав с с злочинным шляхом. У раза стены земных будут приняты за что до этого. Да, то же самое. Значит, во-первых, по тем Шмидрикам, которые уже убежали, их выдача в Украину, а подруга, значит, вот все перечисленные мной конторы должны Быстрее и активнее разыскивать вот эти самые активы, которые вот эти шмендрики украли и виявили. Дальше. КМУ та, то есть кабінет міністрів України, Танабу в протягом місяця з дня цим законом, чинності цим законом внести зміни до нормативно-правових актів, щодо до заборони на час. дії военного стану, выезду працівників НАБУ за кордон Окрим выпадки в службовых Ведряджень. Вот это правильно Мы все здесь сидим, да, вот никто из нас Не выезжает. Вот, а почему Они должны выезжать? Ну, кроме ведряджень Ведряджень, понятно, да это такое дело. Там вот надо кого-то там чудика проверить, который, да, французской полиции снестись, да, чтобы они там арестовали какого-то там условного, там, я не знаю, этого хапуху из Чернигова или там с Киева или что то который натырил денег и сделал ноги. Вот. Это надо, это службово, да, служба пускай люди едет, никаких вопросов нет. Но когда, знаете, он устал сильно на работе, стресс и такое-сякое, и поедет в Дубай отдыхать с семьей, вы же сами понимаете, но это не годится. Короче, вот, вот такие вот, я не знаю, вот такие вот перемены в законодательстве, я считаю, с моей точки зрения, они решают очень много. Если бы оно сразу таким было, может быть, никто бы ничего и не протестовал. Вот. Но ну, мы хотя бы посмотрели на эти митинги. Да, теперь интересно еще один момент. Вот посмотрите, кто теперь будет протестовать против этого всего. Потому что фактически возвращаются старые нормы закона. То есть НАБУ остается НАБУ, и САП остается САП. Вот, то есть, единственное, что вот проверку они будут проходить, поскольку вот фигня получилась. Мне интересно, кто будет против проверки теперь выступать. Очень, так знаете, рьяно, так знаете, пиднесано, да, и, и, и получится это вкусную соевую шоколадку.